Пасха, твой срок настал беседовать со мной, точнее мой беседовать с тобой. Когда ты вычел из меня любовь бестактно наступающей весной, когда ты сам признался мне в отсутствии себя, хоть я тебе и затыкал рот, когда ты моего коснулся лба не терниями, а дерьмом острот. Теперь, когда уже не встать, не сесть, ты должен доказать мне, что ты есть. Дитя мое, умерь постыдный зуд. Я не иду туда, куда зовут. Я не спортсмен, мне незачем спешить. Весь мой ответ в твоем соблазне жить и в том, кто гладит голову твою. Кто говорит, не говори, люблю, не говори, желаю и боюсь. Но говори, жалею и смеюсь над тем, как просто ларчик был разбит, как астма просто спать нам не велит, над тем, что горю ты не поможешь, но поедешь к морю или пойдешь в кино. Спасибо.